кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Ми вже видаємо зброю і будемо видавати для захисту нашої землі всім бажаючим, всім спроможним захищати наш суверенітет. Від кожного громадянина України залежить майбутнє нашого українського народу. Виходимо! Валу! Далі! Sanctions. 制裁。 Les sanctions, sanctions. 制裁。Санкції. Они реально удивлены, так не сыграешь. Внимание, расчет, пуск! Уважаемые друзья, президент Беларуси